День второй. Третий. Нет, завтра третий. Это сегодня третий. День третий. День третий. Это Рома. Это Дима. Диман, поздоровайся со зрителями. Здравствуйте. Такой на флаге. Это повод поздороваться со зрителями. Тут вот разжигаем костра. Сжигаем. Есть секрет в газетке. Познавательное видео. Так что газетки в походе, ребятки, берите больше. Это одно из самых важных газет. Ну вот используем газету «Метро». Заранее писать. Моторка. Привет. Эй! Да. Пока не подплывает. Все, это конец первого выпуска. Тут вроде как